Между тем тучи над головой Павла сгущались. По словам Соцкого, норму он едва вытягивал, соответственно, снизилась пайка, пришел голод, силы быстро таяли, труд изнурял все больше. Смертным холодом повеяло и от последнего материнского письма. Судя по почерку, за мать писали. Короткая весточка из дому потрясла. «Павлик», — сообщалось в письме, — «отца взяли, нет от него ни слуху, ни духу. Сама я лежу при смерти. Страшно и описать. Делали операцию, выкачали гной. Детишки остались одни, бабушка в починках, что-то не показывается. Федька тоже пропал без вести, жена его умерла. У него дом полон сирот. Молюсь, чтобы Бог возвратил тебя к детям. Оставайся с Господом, мама». Голодный, изнемогающий от непомерного труда, Павел почувствовал себя вконец одиноким. Не выдержал однажды, свалился вместе с тачкой. Зверем вскинулся над ним бригадир. «Что червяком заползал по земле? Гад такой! Убирайся из моей бригады, ищи смерти сам, а меня избавь от доходяги!» Пошатываясь, Павел пошел к ручью, умылся. С неба сыпался холодный дождь, промокшая спецовка леденила грудь и спину. Павел оглянулся, ища укрытие. Зэки искали спасения от непогоды под опрокинутыми тачками. Иные продолжали месить глину, в которой нет-нет, да и сверкнет крупица драгоценного металла. Вот она, цена презренного металла, с отвращением подумал Павел. Чего только не делает человек ради золота. Налетел Соцкий, обрушил на вымокших, изнемогших забойщиков град сквернословия. Тачки вновь потянулись на эстакаду. Павел потащился к Соцкому с твердым намерением заявить о том, что сил для работы в забое у него попросту не стало. Соцкий зарычал. «Куда же я тебя дену? За пазуху заткну, что ли? Тут мамочки нет, тут работать надо. А впрочем, подожди, кажется, нашел тебе то, что нужно. Учти, однако, сковырнешься и здесь, погоню палкой до самого изолятора». Он повел его к канатной дороге. «Смотри, вагонетки из-под эстакады идут в гору. Видишь муфту? Ее наклепали на трос, чтобы она тащила вагонетку за рожок. Трос полощется от груза, муфта выскакивает из рожков, и вагонетка скатывается назад. А ей навстречу прет новая. Раз, удар, авария. Вот тебе место для дежурства. Увидишь сорвавшуюся вагонетку, лови ее на следующую муфту и провожай в гору. Понял?» Павел кивнул. Сначала даже обрадовался новой работе, но скоро догадался. Рано или поздно тут можно погибнуть при аварии. Правда, выпадали редкие минуты отдыха, когда трос заедало или останавливали мотор. Но таких минут за смену было немного. В поисках единоверцев перед Павлом проходила целая вереница самых разных людей. Этапом пригоняли артистов и инженеров, встречались директора предприятий и армейские командиры. Цвет интеллигенции перемешался с представителями рабочего класса и крестьянства. Попав в лагерь, несчастные оказывались в отчаянном положении. Работа непосильная, пайка хлеба мизерная, а свои вещи давно обменены на продукты. Издевательства уголовных доводили нередко до самоубийств. Вдобавок лагерное начальство не рассчитало запасов, они быстро иссякли, наступил голод. А люди все прибывали, теперь и на них надо было растягивать и без того крошечную пайку. Дошло до того, что стали давать не более 200 граммов землистого, плохо пропеченного хлеба. Обезумевшие от голода зэки набрасывались на раздатчика. Хлеб вырывали буквально из рук. Однажды на глазах у Павла раздатчика подстерег заключенный с крайней степенью истощения. Урча, точно дикий зверь, он выхватил хлеб и, давясь, стал запихивать его в рот. На него накинулись, сбили с ног, пытались вырвать хлеб. Не тут-то было. Катаясь по земле и воя от голода и боли, зэк стремительно поглощал краденое. Наконец вырвали из рук то, что осталось, но его и хлебом нельзя было назвать. Настолько смешалась с землей эта пайка. Даже охранники не стали ее поднимать, а вот зэк не побрезговал. Зимой морозы достигали 70 градусов. Запуржило, застонало ледяными ветрами. Бараки почти не отапливались. Заложенные в бочки печки бревна едва успевали нагреть самих себя. Зэки почти наваливались на них, дымилось тряпье, а нары покрывались изморозью. Бывало и так, что пуржило неделями. Тогда сгоняли народ для подбора дров с ближайшей сопки. Но и в этом случае повсюду царила неправда и произвол. В первую очередь необходимо было обеспечить дровами пекарню, прачечную, начальство, затем отогреть золотоносные грунты. Обморожение, ампутация стали обычным явлением.
К середине зимы стали пробиваться грузовики с питанием. К сожалению, для многих эта спасительная жилка оказалась бесполезной. В лагере ежедневно умирало от голода и холода десятки людей. Окоченевших людей находили повсюду: на склонах сопки, в лагере, в забоях, а то и просто на нарах. Один такой отмучился рядом с Павлом. Упал духом Павел Владыкин. Дыхание смерти вновь сковало душу. Все мысли подчинялись властному требованию тела: хлеба, хлеба, хлеба. Шел в ту пору нашему герою только 24-й год. Но уже молил он: Боже мой, избавь меня от страшных мучений, пошли мне скорую смерть. Уже не помышляя о достоинстве, тайком пробирался в единственный рубленый барак, где располагались уголовники, и где удавалось не только отогреться, но и подобрать выброшенную селедочную головку, наскрести картофельных очисток. Иной раз набирал дров, менял их на хлебушко. В один из таких походов услышал за сугробами знакомую мелодию. Страшно бушует житейское море, сильные волны качают ладью. В ужасе смертном, в отчаянном горе, Боже мой, Боже, к тебе вопию. Кто бы это, обогнув наметенный недавней метелью сугроб, увидел почерневшие от мороза лица. Люди сидели вокруг костра и негромко пели: жалься над мною, спаси и помилуй. С первых дней жизни я страшно борюсь. Больше бороться уж мне не под силу. Боже, помилуй, тебе я молюсь. Павел ринулся к поющим. Некоторых он знал: плотника, забойщика, остальные неизвестны. Братья смотрели на небо, и казалось, сами ангелы подпевали им. Казалось, что там еще выше у престола Бога и Агнца внимали пению сонмы святых старцев в белоснежных одеждах, уже прошедшие этот же путь страданий. Оказалось, верующие проводили тут воскресное собрание. Один из них в сердечном порыве воскликнул: братья, может ли быть большое блаженство, чем то, которое мы, приговоренные к смерти, испытываем здесь, в долине скорби и печали? Не к нам ли относятся слова утешения: ибо очи Господа обозревает всю землю, чтобы поддержать тех, чье сердце вполне предано ему? Это те очи, которые видели умирающего Стефана, апостола Иоанна на острове Патмос, первомучеников, терзаемых львами, наших отцов и дедов, умерших под пытками. Это очи того, который ангелу Филадельфийской церкви сказал: «Знаю дела твои, ты немного имеешь силы и сохранил слово мое, и не отрекся имени моего. Держи, что имеешь». А что же мы имеем, потеряв на земле все? Это показывает нам Господь в эти минуты. Споемте же: непобедимое нам дано знамя. После пения братья сердечно обняли друг друга, а вокруг продолжало твориться ужасное. Покидая место собрания, братья наткнулись на труп известного ленинградского режиссера. Как нагнулся он за дровами, так и застыл измученный. А дальше на санках арестанты волочили еще 2 трупа. Подле барака плясал изможденный арестант, потерявший рассудок. Братья поблагодарили Бога, что он еще сохранил их. Решили порадоваться трапезой любви. Достали скудные запасы: кто сохранившуюся пайку хлеба, кто селедку, а кто и мучицу, бережно хранимую в трапице. Смели все в котелок, вскипятили и съели как самую богатую пищу. Павел отошел в сторонку, помолился в уединении. Господи, как хорошо у тебя и с тобою, хотя уже нету сил, чтобы жить на земле. Не знаю, что ожидает меня впереди, ибо все, что имел, ныне потеряно. Не знаю, что придется еще растерять. Из всей моей жизни остались только это арестантское рубище, которым тело не согреешь, да последний вздох, с которым обращаюсь к тебе. Сохрани же мне нелицемерную веру до этого самого последнего вздоха, веру в тебя, веру в твое милосердие и сострадание, веру в твою любовь. Аминь. Все чаще стопорилась работа на канатной дороге. Грунт замерзал, все меньше подавали его на промывку. Мороз трещал так, что не выдерживал металл. Что тут говорить о человеческих силах? Съемщики золота едва набирали рассыпанные по сукну крупицы драгоценного металла. Случалось, попадался самородок. Специальная охрана зорко следила за подобными операциями. После нее негде было промыть сукно. Единственное место, где как-то шевелились зэки — жаровня, на которой прокаливали отмытое золото, освобождая его от влаги. Мешочки с золотом сдавали в кассу управления. Сколько жизней положено в жертву за этот металл, сколько пролито крови и сколько еще прольется, пока не доставят его к месту назначения, и сколько судеб продастся и будет продано в уплату за золото.
Воистину счастлив тот человек и благословенное общество, свободное от золотого тельца. Рассуждение Павла прервал нарастающий скрежет. Обернувшись, он похолодел от ужаса. Нагруженная вагонетка сорвалась с муфты и с нарастающей быстротой устремилась вниз, прямо на Павла. Он ухватился за канат, намереваясь поймать вагонетку за следующую муфту, но канат от удара только дернулся. Страшный смертоносный груз с воем и скрежетом катился вниз. Жаром обдало лицо Павла. Он растерялся, бросился навстречу опасности, пытаясь удержать груженную махину. Павел позабыл, что навстречу поднимается еще одна вагонетка. Едва успел отклониться в сторону, как рядом грохнуло, ударило так, что полетели комья мерзлой земли. Вагонетка поднялась на дыбы. Резкая боль пронзила ногу, и он без чувств рухнул рядом. Первое, что увидел перед собой Павел, когда пришел в себя, нет, не сострадание, не участие прочел он в глазах наклонившихся над ним людей, а полыхавшую ярость, плескавшуюся в глазах у бригадира. «Очухался, гад!» – заорал он. «Ты посмотри, что ты наделал!» Обе вагонетки, разбитые вдрызг, валялись рядом. Между ними, скорчившись от боли, распростертый навзничь, лежал Павел. Кто-то из набежавших арестантов испуганно крестился. Кто-то сказал: «Отмаялся, горемычный». «Что ты крестишься?» — продолжал неистовать бригадир. «Он еще глазами лупает, а ты отпеваешь. Разойдись по забоям». Кто-то сдернул с Павла валенок, закрутил штанину вокруг окровавленной ноги. Павел вновь потерял сознание. Павла отвезли в больничный городок Прииска, Нижний Штурмовой. Первое, что он почувствовал, придя в сознание, то, что может шевелить ногой. «Слава Богу», — прошептал он. «Не только сам, но, кажется, и нога цела. Остальное Господь усмотрит». Да, каким-то чудом ногу не раздробило между вагонетками, а только пробило до самой кости. Впервые Павла обмыли, дали чистое белье и уложили в теплой палате на мягкую постель. Павел уснул. Но и во сне, глубоком и крепком, радостные слезы за чудесное спасение и в благодарность Господу продолжали литься из его глаз. Некоторое время пришлось пользоваться костылями. Врачи успокоили его, заверив, что рана чистая, и скоро он пойдет на поправку. И точно, не прошло и 2 недель, как взамен костыля дали палку. Приучайся, дескать, ходить заново. Однако закон лагеря распространяется и на больничные палаты. Вскоре Павла усадили на сани и вернули на прежнее место. Как ни пытался он убедить лекаря, что ходить может только по комнате, да и то с палкой, его и слушать не стали. Обозвали Филоном и отправили на работы. Рабочий день удлинили до 12 часов, пытаясь наверстать упущенное за период снегопадов время. Световой же день почти не прибавился и длился не более 3 часов. В довершение к привычным бедам прибавились новые. Свирепствовал новый начальник лагеря по прозвищу Рыжий. Он взял за привычку перед отправкой в забой выступать перед заключенными со злобными речами, а так как дело это в подпитии, то несчастные зэки вынуждены были часами выстаивать на лютом морозе. Тот же, кто попробовал протестовать против подобных измывательств, навсегда исчезал из лагеря. Рыжий запретил разводить костры в забоях, и люди лишились единственной возможности согреться. «Ваше спасение, — цинично заявил Рыжий, — в работе. Работайте до пота». Тянулись из последних сил, пытались даже отрубать себе пальцы, чтобы освободиться от каторги, морозили конечности, но уловки эти помогали слабо. Замеченных в членовредительстве кидали в карцер, а затем снова на работы. Крайнее отчаяние овладело людьми, но тут случай поселил и в их сердца надежду. Как-то Павла зазвали в костерку. Новый Соцкий рассказал: побежал прямо с развода Рыжий над забоями да над шурфами погонять нашего брата, оскользнулся и хлоп прямо в шурф, а там лом забыли в бурке. Ну и 5 метров пролетел и напоролся на лом. Вишь, как начальство забегало. А что толку? Лом прошел насквозь.
У Павла не возникло чувства злорадности, он лишь со состраданием прошептал, узнав трагическую новость: «Боже, как может быть столь ужасна кончина человека?» Точно угадывая его мысли, один из заключенных, гревшихся у костра, Павел его уже видел на собраниях, тяжко вздохнул. «На земле все мы свидетелями его царства были. Жаль, не хотел он обресть небесного царства». «Ужасна жизнь его, ужасная кончина», — добавил Соцкий. Ужасна была смерть нашего Спасителя на кресте, ужасна и смерть разбойника, висящего рядом. Но он успел получить прощение, покаялся в грехах и обрел мир с Богом. Даже смерть стала для него не ужасом, а приобретением вечного блаженства по милости Божией. Вот подумай теперь, как Пилат избавил бы его, помиловал, снял с креста, как мучили бы его призраки убитых им людей, а проклятие родных и близких. Теперь же всякий, знающий историю о разбойнике, проникается к нему состраданием. Многие начинают и себя видеть в нем, ищут мира с Богом. Последние минуты не во власти человека, смиренно заметил Павел. Все во власти Божьей. А вы откуда знаете Евангелие? Сосед, затеявший разговор, потупился. Уж не знаю, смею ли я назвать себя братом. За проповедь Слова Божьего дали 10 лет. Уже побывал на Беломоро-Балтийском канале. Собрался было по зачетам домой, а вдруг зачеты сняли, кинули сюда. Уж какой год не получая вестей от матери, жены, не знаю, живы ли. Сам опустился окончательно от голода и холода. Чую, все пропало. Вера истаяла. Жду смерти от Господа. Стыжусь малодушия. Одно только на уме: хлеб да хлеб, и молиться перестал. Павел слушал исповедь с трепетом. Не у самого ли такая же слабость? Голод подтачивает устои веры, как не понять несчастного? Бывало и такое, продолжал колеблющийся, что даст повар картошки, а ты за пазуху тайком прихватишь. А то хлеб на бригаду нес, так с каждой пайки крошки обобрал, в котелке сварил. Совесть-то осуждает за это, а голодную утробу не прокормишь. Да и в лагере уже стали звать крохобором. А то еще один случай был. Ты погодь, перебил его Павел. Не открывай все, подобное и я пережил. К тому же я еще не крещеный, так что отвечу так. Где те, которые осуждают нас? Пусть встанут рядом. Пусть покажут, как быть. Думаю, и Бог не осудит нас, как не осудил Иова, как не пренебрег блудным сыном. Эй, брат, пусть это останется тайной между Богом и тобой, лишь бы не стал на путь сознательного греха. Ты вот чего бойся: оскверненного сердца против Бога. Не бери в рот даже при голоде оскверненного, непотребного, гнилого. Ибо сердцем твоим овладеет сатана, скверная пища навек сгубит здоровье. Верь, Бог нас не оставит, обязательно пошлет облегчение. Мы вылезем из наших могил, и Бог обрадует нас. Будем же верить в это и ждать, пока же мы мертвецы, каждый в своей могиле. Кто может понять нас? Брат слушал со вниманием, напоследок дал совет. Там наверху, за забоями, проходит дорога на Нижний Штурмовой. Ездит по ней мало, а километрах в 4 столовка есть для общежития каких-то стахановцев. Повара и дневальные подкидывают нашему брату работенку, дрова поколоть, помыть чего. Словом, жалеют нас. Ну и, конечно, подкармливают кое-чем. Сходи-ка, Бог даст, не пропадешь. Дело новое. Павел решил не откладывать и в тот же день отправился на разведку. Действительно, стоит кухня, топчутся люди. Робко приблизился. Тут и повар вышел, посмотрел на Павла, все понял. Отвел в сарай. Там уже пилили несколько арестантов. Присоединился и Павел. В награду получили по тарелке густого супа. Павел даже не успел подивиться неожиданной удаче. Тарелка вмиг опустела. Повар только диву дался, но смилостивился еще. Дал кусок хлеба и пригласил на следующий день. Глубокой ночью, прижимая ломоть хлеба к груди, возвратился Павел в лагерь. Правда, еще по дороге решил разделить хлеб на несколько порций, чтобы растянуть удовольствие. Но как ни был наварист суп, как ни показался он ему сытным, голод обуял молодого человека вновь. И до своих нар донес лишь половину. Ночью пробудился, снова хотелось есть. Принялся за свой запас. Рядом скрипнули нары. Павел оглянулся. Жадными глазами за ним наблюдал сосед. У Павла мелькнула тревожная мысль. Сейчас наверняка попросит. Правда, соседа можно было понять и без слов. Горящие от голода глаза, слюна, стекающая с края рта, говорили красноречивее любой просьбы.
Страшные сомнения охватили душу Павла. Один голос настойчиво требовал, чтобы Павел спрятался, съел хлеб сам. Другой же слабо протестовал, напоминал христианскую заповедь: раздели с голодным хлеб твой. Большим усилием воли Павел подавил первый голос и разломил пополам оставшийся хлеб. Но тут поднялись еще двое и с тем же выражением уставились на тот кусок, который оставался в руке Павла. Хотел выйти, но слабый голос напомнил ему строки из 5 главы Матфея, 42 стиха: «Просящему у тебя дай». Кажется, на этот раз, помимо своей воли, Павел разломил и то, что оставалось, и успокоился только тогда, когда лег, отвернулся к стене и поразмыслил. Зачем это Господь допустил такое искушение? Не иначе, как впереди ожидает меня нечто потрясающее. И Бог через мои поступки обеспечивает право на благословение и спасение. Нет, ничего не требует Господь напрасно. Подработки стали почти ежедневными. Павел почувствовал некоторое облегчение, но мыслишки порой смущали. Идет, к примеру, краюшка хлеба за пазухой, думает: ну вот это я уж точно слопаю самостоятельно. Пускай другие заботятся сами о себе. А тут с вахты окликнули. Подошел, обыскали, нашли хлеб, забрали. Бегаешь из забоя на нижний, подрабатываешь на стороне, а в забой, значит, филонишь. Так не пойдет. Давай 2 нормы, и мы тебя накормим. А сейчас в карцер. Бедный юноша не знал, что, допуская в сердце своем греховные заключения, он тем самым навлекает на себя тяжкое испытание. Об этом и пришлось подумать в погребце, превращенном в карцер. Суточная норма дров догорала в крохотной печурке. Заключенные тесно сжались друг к другу, и тут собрались воры, филоны и подобные Павлу, искавшие пропитание на стороне. Через пару часов озноб пронзил тело Павла, он задрожал. Спасения не было. Печка холодна, стенки карцера все заиндевели. Правда, жалился какой-то урка, дав хлебнуть кружку кипятка, но время до утра прошло в мучительной дрожи. Утром погнали в штрафной лагерь Свистопляс. Не первый день Владыкин в лагере, но ничего не подозревал об этом таинственном месте. А тут на тебе: 2 приличных барака, рубленый сарай и обязательный карцер в углу зоны. Остальные постройки за оградой. Население Свистопляса состояло из уголовников, совершивших кражи на приисках, и тех, кто отказывался ходить на работу. Тех и других ждал суд, по которому добавляли срок или же приговаривали к смертной казни. Вместе с другими лагерниками Павла закрыли под замок в карцер. Вскоре выдали штрафную пайку, хлеб и рыбу. Не успел Павел вкусить вкусный обед, как вдруг из-под нар выползло существо, отдаленно напоминающее человека. Заросшее лицо, лохмотья вместо одежды. Боже, Павел с трудом узнал в нем бывшего подводника, офицера. Безумным взором несчастный оглядел прибывших и без слов протянул руку за подаянием. Однако, получив кусок хлеба, тут же попросил сменять его на папиросу. Ему кинули окурок. Безумец заполз под нары. Что это? В ужасе спросил Павел. Зачем он там? Нормы не выполнял месяцами, а под нарами потому, что ходит под себя. Владыкин закрыл лицо руками, ведь он же помнил его цветущим в морской форме, полного надежд на освобождение и твердо верящего в собственную невиновность. Думал, вот докажет ее и отомстит злодеям. Теперь же перед ним был уже не человек. Такой глубины падения Павел еще не видывал. Погнали на работу. Все та же тачка, все тот же мерзлый грунт. На удивление, тут никто не орал на заключенных, и даже уголовники вели себя тише воды, ниже травы. Тотчас же объяснили и новые законы. Ты тут особенно не надрывайся, остановила его урка. Тут твои подвиги не нужны. Тут все до суда вкалывают. Иди погрейся и запомни, пока будешь ходить на работу, пайка обеспечена. В обед прохрипел гудок. Покормили прилично, хлеб, густая баланда. То же самое повторилось и вечером. А ночью из-под нар вытащили безжизненное тело бывшего подводника. В руках он держал раскрошившуюся пайку хлеба. В уголке рта запеклась пена. Единственное, что как-то напоминало о прежней жизни блестящего морского офицера, клочок тельняшки, покрывавший исхудавшую грудь. Сидение в карцере кончилось. Павла перевели в барак, теплый, просторный, с одинарными нарами. Представление о Свистоплясе у Павла стало меняться в лучшую сторону. Чем же он так ужасен, недоумевал он, и вскоре получил ответ. Перед отбоем Павел вышел на крыльцо перед бараком. Яркие звезды
устилали небосклон. Благодатная тишина окутала лагерь. Даже отдаленный звук работающего трактора не тревожил уединенное место. На крыльцо вышел покурить тот самый Урка, который его учил жить. «Слышишь?» – спросил он. Павел прислушался. «А что слышишь?» И тут же к шуму трактора примешался какой-то сухой треск. Вроде дерева обломили. Звуки доносились со стороны трактора. «Кто-то душу Богу отдал», — хмуро заметил Урка и, поглядев на недоумевающее лицо Павла, добавил: «Нашего брата расстреливает». Владыкин отшатнулся. На лице его собеседника появилась странная улыбка. Он пояснил, что трактор запускает под расстрелы, трупы спускает в шурфы, и все шито-крыто. Теперь Павел догадался, почему бесследно исчезают обитатели бараков. Здесь оказались врата смерти. Павел сотворил молитву. В ней он просил Бога приготовить его к дальнейшим испытаниям, дать ему силы снести все безропотно и не погибнуть духовно. В феврале на Свистопляс прибыло начальство. На работу не выгнали. Зачитали списки тех, кто подлежит возврату в прежний лагерь. В их числе оказался и Владыкин. Предвкушая радостную встречу с братом Платоновым, Павел переступил лагерную границу. У входа в кубогрейку, теребя свою рыжую бородку, его с улыбкой встретил брат. «Ах, Павлушка!» — только и выговорил он, увидев юного страдальца. За время отсутствия Павла произошли перемены. Двоих братьев отправили на другие прииски. Один скончался, еще один пропал бесследно. Начальство строило преграды для общения братьев. Нечего было и думать о том, чтобы поселиться вместе с Платоновым. Волей-неволей пришлось вернуться в барак. Изменился и сам Павел. Ему дали вторую категорию инвалидности. Но и без заключения врачебной комиссии было очевидно, что страдалец дошел до ручки. Лицо его приобрело землистый оттенок. Глубоко запавшие глаза напоминали догорающие угольки, а исхудал он так, что в бане свободно охватывал себя костлявыми пальцами за талию. Случайное прикосновение к телу вызывало нестерпимую боль. И холод, который прежде Павел переносил с известным терпением, отныне стал мучительным испытанием. Даже в карцере, прислонясь к заиндевелой стене, он так не дрожал, как в бане, ожидая возврата прожаренных вещей. Однажды Павла в полубессознательном состоянии притащили в барак. Настолько изможденным оказался его организм. Тем не менее, послабления со стороны начальства не ожидалось. Павла кинули на земляные работы, в те же забои, где теперь, правда, разрешили для сугрева разводить небольшие костры. Окутанные дымом подземные норы напоминали Павлу картины ада, о котором часто рассказывала бабушка Катерина. В самом деле, долина смертной тени, думал Павел, протягивая к огню закоченевшие руки. Появилось зловещее новшество и в поведении лагерного начальства. Вдруг ни с того ни с сего стали бесследно пропадать люди десятками и сотнями. Еще вчера колупали грунт в забое, сегодня как не бывало. На вахте стали появляться списки, в них заносились фамилии заключенных, бывало и по 100 человек, которых объявляли саботажниками. Многих из таких саботажников Павел знал и то, что у них не было ни сил поднять ложку, ни то что кирку. И приговаривали к расстрелу. Уже никого не удивляли пустые нары с неубранным тряпьем, которые зэки обнаруживали по утрам. Этих без шума увозили ночью.
Эти и подобные по жестокости нововведения связывались с именем какого-то нового начальника, а вскоре и лагерники, копошащиеся в дымных забоях, узрели это страшилище. Павел как раз катил тачку, как вдруг точно грозовой ветер прошелестело по бесчисленным рядам арестантов. «Гаранин! Гаранин!» На краю 5-метрового обрыва появилась фигура. Форму НКВД было видно издалека. Заложив руки за спину, он неподвижно высился над несчастными, напоминая собой зловещего истукана. Павел оказался ближе всех к этому деспоту. Все уже знали, там, где появляется Гаранин, неминуемо жди очередных расстрелов, и глянул на него снизу. Холодное, надменное презрение к сотням обреченных на смерть людей, злобная улыбка и сверкающий адский огонь в глазах — от всего этого невольно бросало в дрожь. Павел быстро отвел взгляд и тихо молвил: «Боже мой, утешь меня! Смертным холодом веет в душу от этого страшилища». Свалив в грунт, также не поднимая головы, чтобы ненароком не встретиться взглядом с деспотом, подался к забою. По дороге вспомнил 36-й псалом. «Видел я нечестивца, грозного, расширявшегося, подобно укоренившемуся многоветвистому дереву. Но он прошел, и вот нет его. Ищу и не нахожу». В душе поселились тревожные предчувствия. Они вскоре оправдались. Как-то уже перед обедом нарядчик дернул Павла за рукав и тоном, не допускающим каких-либо вопросов, приказал сдать вещи и явиться на вахту. Сердце у Павла сжалось. Кое-как собрал отцовский чемодан и подумал: а ведь это может статься мой последний путь. И зашел попрощаться с Платоновым. Тот встревожился. «Не с этими ли тебя соединили?» — спросил он, указывая на толпу арестантов, собравшуюся за зоной. «Не знаю, Иван Петрович, не знаю. Куда и зачем гонят, не знаю, а знаю одно. Приказали вещи сдать. На это может быть один ответ». Он понурил голову. Платонов все понял. Полез за пазуху, достал мятую трёшницу и кусок сахару. «Дитя мое, вот неприкосновенный запас. Скрась ими свой путь. Скромны подарки, но от любви. Пусть они поддержат тебя в самые отчаянные минуты твоего страшного, неведомого пути. Оставайся же христианином до конца». Старец крепко прижал остриженную голову Павла к своей груди. Рыдания душили обоих. Павел еще пытался что-то сказать, но тут от вахты донесся зычный грубый окрик: «Владыкин!» Павел засунул деньги и сахар в карман, пришитый против сердца. «Возьмите это», — он протянул чемодан старцу. «Мне он уже, пожалуй, не понадобится. Оставляю вам». В толпе заключенных, окружавших Павла, царило уныние, страх и какая-то бесшабашная, на границе с безумием удаль. Никто ничего не понимал, хоть многие и догадывались. Без руки Гаранина тут не обошлось. Нашлись такие, которых взяли прямо с работы. Они роптали: «Куда? Зачем? У нас вещи в бараке. Моя сумка в коптерке». Конвой зарычал: «Оставить все на месте. Вещи вам не понадобятся. Вперед!» Залаяли сторожевые псы, рвущиеся с поводков. Сбившиеся в кучу, точно скот, который ведут на убой, арестанты тронулись в жуткую неизвестность. За колючкой остался Платонов, вытирая грязной ладонью набегающие слезы. В толпе продолжалось брожение. «Если поведут по дороге в распадок, нам конец. Но должны же объявить, за что, почему. Думаешь, тем, кого ухлопали в шурфах, что-то объявили? Сейчас поворот на Свистопляс будет, и тогда...» Минули один поворот и другой, дорога пошла мимо распадка. Кто-то вздохнул облегченно, но тут показалась встречная машина. В ней сидело человек 7 зэков, увезенных еще вчера. Один из них крикнул: «Братцы, дело хана! Если на Нижний, значит в расход!» Вдруг замаячили знакомые постройки. Не как больница. Сердце встрепенулось. Может, их ждет медицинская комиссия? Увы, бедный мученик ошибся. Медицинскую зону превратили в распределитель. Сотни тысяч людей получали тут путевку не в жизнь, а в смерть. Истаивали последние капли надежды. Отсюда уже никто не возвращался. Пригнанных смертников посадили на землю. В стороне от всех, перекатывая папироску из угла в угол хищного оскаленного рота, сидел известный всем уголовник по кличке Монах. Даже в лагере он ухитрился снискать себе славу отъявленного убийцы. «А ты, монах, куда путь держишь?» — окликнули его. Монах кисло улыбнулся. Смертный ужас достал его сердце. «Отсюда путь только один — на Луну». На лагерном жаргоне это означало расстрел.
Павел с ужасом присматривался к монаху, надеясь увидеть на его лице хоть какие-то следы раскаяния. Напрасно. Лицо монаха, не потерявшего еще следов былой красоты, не выражало ничего, кроме скуки. Набегался. Из лагерных пересудов Павел знал, что монах вырос в интеллигентной и состоятельной семье. Однако с малых лет связал свою жизнь с преступным миром, а к отроческим годам уже имел репутацию закоренелого преступника, вора и убийцы. Говорят, мать не выдержала уже первого испытания, когда ее чадо провело ночь не в кровати, а на обледенелом полу в милиции. Чего же ему не хватало, спрашивали лагерники. Одного не хватало, думал Павел, любви к Богу. Не воспитали этого в нем родители и тем самым сделали беззащитным от греха. Грех поразил самое драгоценное ядро жизни юную душу. Теперь пожинает плоды. Вот теперь и маялся монах, курил папиросу за папиросой, усыпая землю окурками, вскакивал с места, нервно прохаживался перед окном больнички, из-за которого за ним наблюдал конвой, садился снова, сплевывал, изображая презрение к смерти, но ему это удавалось плохо. Страх отражался в его красивых, опущенных ресницами глазах. Возмездие за грех смерть. Этот вековой закон оказался неотвратимым и для главаря преступников. С чувством глубокого сострадания наблюдал за монахом наш страдалец, и душа его изнывала от невозможности помочь, облегчить участь, согреть словом. Если б только он искал Бога, когда это было возможно. Ищите Господа, когда можно найти его, призывайте, когда он близко. Упустил время монах, теперь расплачивается. Обреченные на смерть люди сидели, понуро опустив головы, всем своим видом показывая полную отрешенность от мира, который увлек их своими туманными обещаниями и теперь отнимает последнюю надежду. Могильная тишина царила на больничном дворе. Даже псы притихли, жались к ногам конвоиров. Даже самые злобные стражники, угрюмо мусоля папиросы, с тоской поглядывали на дверь, откуда вот-вот должен выйти тот, кому мир доверил право распоряжаться жизнью. Вот он, полковник Гаранин. Двинул дверь ногой, встал на крыльце, привычным жестом заложил руки за спину. Случайно Павел встретился с ним взглядом. Никогда еще в жизни не испытывал молодой человек того леденящего взгляда, который пронзил его душу. Прямо в его глазах смотрелась сама смерть. Невольно он поднял руки к сердцу, будто защищаясь от неминуемой гибели. И в тот же момент рука его коснулась куска сахара, подаренного Платоновым. Дитя мое, пусть моя искренняя любовь в этом скромном подарке в самые отчаянные минуты согреет твое сердце. В сознании Владыкина сверкнул огонек надежды, и согревающим потоком разлилась эта надежда по всему телу. С этим чувством, не отводя взора от страшного начальника, Павел тихо сказал: "О, как я счастлив, что не сатанинские окурки сопровождают меня, а согревающая любовь Божья и искреннее напутствие моего брата. Как я счастлив, что с детства нашел меня Господь и стал дорогим проводником до этого самого места". Пока он так говорил, леденящий ужас в глазах Гаранина потух. Он как-то обмяк, неловко потоптался на крыльце и возвратился назад. Вместо него вышел другой сотрудник НКВД, раскрыл папку и стал зачитывать фамилии заключенных. Конвойный тут же отводил вызванного в сторону. Несчастные умоляли, плакали, просили рассмотреть дело, падали на колени. Это не производило никакого впечатления. Наконец прозвучала и фамилия Владыкина. "За что осужден?" Впервые задал такой вопрос сотрудник. "За веру в Иисуса". "Ха. Садись вот с ними". Цербер небрежно кивнул в сторону, где уже сидело трое. Что означало это отделение? Что их ожидает? Почему не трогают монаха? Дух обреченности и смерти витал над местом, где оказался Павел. Сердце оцепенело. Он думал о том, как жизненно важна была бы сейчас молитва, но уста точно закаменели. Перед Владыкиным открылась бездна. Все погибло, мелькнула мысль. Он ухватил себя за горло, чтобы сдержать готовые вырваться наружу рыдания. "А это кто такие?" послышался над его головой голос стража. Конвойный что-то шепнул ему на ухо. "Ну что же ты тянешь? Гони их отсюда!" Конвойный стукнул прикладом Владыкина по спине. Павел поднялся. Конвойный повторил то же движение, оставшиеся трое встали. "Пошли отсюда!" грубо крикнул конвойный. "Обратно в зону!" Точно тени, все четверо вышли за ворота больничного двора, и тут один за другим повалились. От переживания смертного ужаса силы оставили их совершенно.
Как их ни толкали, как ни поднимали прикладами, при всем желании четверка не смогла подняться на ноги. Пришлось подогнать грузовик. Обессилевших страдальцев закинули в кузов. Точно перед ними были не люди, а поленницы дров. Уезжая, Павел увидел, как тех, что вызывали по списку, стали строить в колонну. Увидел, как из-за больнички показался трактор. На вахте удивились не меньше, чем спасенные арестанты. Кто вас отпустил? С испугом спросил старший. Тут раздался звонок. По мере того, как доходили слова до ушей стражника, менялось выражение его лица. Так, понятно. Но это первый случай. Положив трубку, даже сел от неожиданности. Да вы знаете, где вы были? Почти на том свете. Да вы знаете, как теперь должны работать? Да вы знаете, что теперь? Вахтер так разошелся, как будто чудесное возвращение из ада, избавление от смерти зависело лично от него. Оказавшись одной ногой в могиле, Павел ко всему относился безучастно. К возвращению в барак, к своим нарам, к товарищам. Только Платонов утешил, заключив Павла в объятия. Дитя мое, ты возвратился. Как я молился за тебя. Что молчишь? Павел лишь слегка улыбнулся, попытался что-то сказать, но тут ноги его подломились, и он повалился навзничь. Из кармашка на груди выпал нетронутый кусок сахара. Из сомкнутых, почерневших глаз выкатились две маленькие росинки. Склонившись у его ног, истово молился старец. С того дня Павел будто окаменел душой и сердцем. Механически топал в ряду заключенных, направляясь на работу. Машинально ел, без чувств валился на нары и сразу же засыпал, точнее забывался тяжелым, без сновидений и без отдохновения сном. Молча сидел у костра, почти не отвечая на вопросы. Пробудило его и то на миг лишь известие об освобождении Платонова. Он увидел его уже по ту сторону ограждения и безутешно залился слезами. Дедушка, дорогой, ты оставляешь меня. Недаром же говорят: время лучший лекарь. Постепенно уходила тоска из сердца, рассеивалось гнетущее безмолвие души. Павлу пришлось сменить несколько работ. Сначала в маленьком поселке учитывал транспорт, потом поставили дежурным мотористом, электриком. Иногда оказывался на работах с улучшенным питанием. Сил прибавилось. А тут и лето пришло. Пусть коротенькое, северное, но с чудесными белыми ночами, звонкими ручейками. Вот только улыбка пропала с его лица. К тому времени наметились перемены к лучшему. Кому-то скостили сроки, кого-то амнистировали, убрали Гаранина. Пронесся слух, что его арестовали как врага народа. Встречаясь со знакомыми, Павел уже не удивился тому, что те просто шарахались от него. Ведь многие знали: уведен на расстрел, а тут живой. Как? Откуда? Может, перемены и коснулись кого-то, но только не Павла. По-прежнему мучил голод, отнимала силы работа. Учет по-прежнему велся по милости Соцкого. Злою волею судьбы им оказался тот же Попов. Однажды, нагружая тачку, Павел приметил самородок, граммов на 500. Как прикинул он глазом. Тяжелый металл вызвал новые ощущения. Глаза у него разгорелись. В голове закружилась настоящая каша. Сколько б за него можно получить хлеба, сахара, продуктов? Владыкин впервые ощутил дьявольскую силу, исходящую от золота. Но как, через кого мог воспользоваться он находкой? По существующему положению за присвоение золота расстреливали непременно. Самородков же боялись как огня. Часто можно было заметить, как зэк обшарил свои карманы, опасаясь подложенного куска. В то же время за найденные и сданные самородки касса выплачивала премию рубль за грамм. Булка хлеба, кстати, стоила 100. Заключенный, обнаруживший самородок, должен был тут же сдать его десятнику или прорабу. Составляли комиссию, самородок клали на чистый лист бумаги и очерчивали его в 2 проекциях. Рядом писали фамилию заключенного. В лаборатории определяли чистый вес без примесей, и дальше дело оставалось за бухгалтерией. При этом необходимо соблюсти еще одно условие. Оплате подлежал лишь тот самородок, который поднимался из зоны ручной разработки грунта. Все это, конечно, было известно Владыкину, как и то, что оплата распределялась между всеми членами звена, в котором он работал. И Павел стал думать: может бросить этот самородок в тачку или пойти на утайку, сказать, что поднял из целика, то есть из той зоны, прислушаться к голосу плоти или поступить по совести. Ведь за найденное золото он мог бы получить почти 5 буханок хлеба. Даже заплакал от невозможности сразу сделать выбор. Решил пока скрыть золото в земле.
Внутренний голос упорно нашептывал ему: если издашь, все равно не сумеешь попользоваться выгодой. Несколько дней мучили Павла искушения. Пробовал в молитве узнать решение, но вместо слов из уст выходили какие-то обрывки мыслей, и бедный юноша понял, что у него прекратилась связь с Богом. Одновременно утратилась и внутренняя опора. Павел остро нуждался в помощи извне. Но на кого он мог рассчитывать? Никого не осталось на земле, кто помолился бы за меня Богу. В отчаянии думал он. Матери нет в живых, нет, видимо, и бабушки Екатерины. Никого нет, кто помолился бы за меня. В который раз отчаянная мысль пронизывала все его существо. Уткнувшись в обтрепанные лохмотья, Павел беззвучно ронял слезы и в этот момент с небывалой остротой понял, как велика важность молитвы за других. Христианин, какой бы он ни был, нуждается в поддержке извне. В этом нуждался даже Иисус, когда в решительный час в Гефсимании позвал учеников с собой и просил их молиться. После бессонной ночи, которую он провел в раздумьях, Павел принял решение, без колебания направился к бригадиру. Поставь меня на задирку, а то мы без конца ругаемся друг с другом, заявил он. Работа на задирке, так назывался золотоносный глинистый слой земли, толщиной не более 15 сантиметров, относилась к числу трудоемких, но бригадир перечить не стал. Что уж там было у него на уме, неизвестно, но вскоре Павел уже ковылял ломом липкую, пропитанную осенними дождями землю. Оглядевшись, достал самородок и с отвращением швырнул его в жижу. Десятник! Павел выпрямился, огляделся в поисках свидетеля. Голос его звучал с неожиданной силой. Эй, десятник, ходи сюда, самородок нашелся. Подбежал десятник. Павел колупнул глину. Золото тускло мерцало в грязи. Подавай его. Неожиданно рассердился десятник. Павел достал самородок, обмыл его проточной водой, вытер полой бушлата, протянул десятнику. Ох, какой красавец! Алчно заблестели глаза у десятника. Он долго взвешивал золото в ладони, уверенно заключил: пожалуй, на полкило тянет. В другое время на него можно было бы ого-го чего накупить, а теперь это так, тьфу, растереть и вытереть. Достали бумаги, обрисовали самородок, все честь по чести. На бумаге безграмотно написали: Владыкен Средний. Недолго мучили Павла приступы совести. Вскоре они заглушились плотскими соображениями. Сколько хлеба может он купить за золото? Уже воображение рисовало радужные картины. 5-10 кирпичиков хлеба. А если сменять, а если прикупить еще что-нибудь? Спустя 2 месяца Павел получил 456 рублей, вес золота, а воспользоваться деньгами не смог. Ничего не остается в туне от Господа. Захотел схитрить, сам же попался на хитрость. Их выманил у Павла его земляк, молодой парень, но ушлый да нельзя. Пообещал купить хлеба, взял деньги и был таков.